путешествуем по Татарстану в поисках аутентичных татарских традиций, и для этого мы приехали в живописное село под названием Нижний Услон. Уникальное по красоте и природе место, расположенное на берегу Волги, прямо напротив Казани. Сегодня мы в гостях у Лилии Рахимовой. Будем готовить два национальных татарских блюда. Одно из них вполне известное по всему миру под названием чак-чак, а второе уже гораздо более редкое – свадебное угощение – губадия. Салям, Лилечка! Салям, Алиночка! Так, Лилечка, я очень рада, что я снова у вас в гостях. И сегодня мы будем готовить национальное угощение – это чак-чак. Я знаю, что чак-чак бывает разных размеров, разных форм, иногда даже экспериментируют с сиропом, с медом и так далее. А какой чак-чак будем готовить мы сегодня с вами? Я подумала и решила, что мы будем готовить сосновский чак-чак. Это чак-чак моего детства. То есть я воспитывалась в городке Сосновка, и чак-чак, который мы привыкли видеть в нашем музее, я увидела как раз-таки только в Казани. До этого я думала, что чак-чак бывает именно такой. Мы называем его еще тыш. То есть он будет делаться не в виде лапшинок, а в виде маленьких орешков. И для этого нам понадобится яйцо, масло растительное для обжарки, мед и сахар для сиропа и мука. Это тоже для теста. То есть тесто мы сделаем из муки и яйца. С этого мы и начнем. Возьмем яйцо и разобьем его в миску. Теперь берем вилочку, весело и бодро разбиваем это до состояния такой однородной белой массы. И масса чуть-чуть белеет, уже начинаем добавлять муку. Муки, сколько мы добавим, всегда будет получаться по-разному, это нормально. Вообще, по классике считается, что таких ложек нужно будет 5 или 6 с горочкой. Вот. Но мы начнем считать как каждую ложку и посмотрим, что у нас там будет. На самом деле тесто должно получиться таким же мягеньким, как пузико у котика. Так говорят наши хозяюшки. Каждую ложку мы хорошенечко пробиваем, чтобы не было комочков. Так, ну, я думаю, что можно сразу вторую. 3 у нас однозначно уйдет. Яйцо большое. Важный момент, яйца чем холоднее, тем лучше. Вот достали из холодильника и сразу начали готовить. То есть оно должно быть мягеньким, но к ручкам не прилипать. Вот это важно, потому что следующий этап это будет раскатывание теста. И вот это мягкое, но липкое тесто у вас просто ко всей доске прилипнет. Это будет очень обидно. Доску отмывать, руки, соскребать, опять замешивать, оно вам не надо. Особенно если гости стоят на пороге уже как бы и хочется все это быстрее сделать. Ну, по ощущениям как? Можете потыкать. Ну, в общем-то, хорошо. Я бы еще муки добавила, чуть-чуть. Мне как раз вот тут чуть-чуть я осталось. На кончике ложки. Тесто, где есть яйца, довольно такое, как резиновое получается. Мне всегда удивляло в тесте для чак-чака, что оно как пластилин. Раскатывается, но еще обратно скукоживается иногда. Лилечка, мы с вами готовим чак-чак из одного яйца. Это примерно на сколько человек? Условно считается, что одна порция чак-чака делается у нас из одного яйца, и этого хватит для 2 человек чай попить. Свидание. Раньше на татарские свадьбы легко могли приготовить чак-чак, допустим, на 150 яиц. То есть вы можете уже посчитать, что ждали 300 гостей. Это совершенно не преувеличение, даже далеко не предел, поверьте, потому что 100 человек собрались, это самые близкие, родные люди приехали, очень узкий круг родственников. Когда впервые приготовили чак-чак, и как это у вас вообще в семье происходило? То есть какие моменты у вас в детстве связаны с чак-чаком? Я помню, что это всегда было на какой-то очень большой праздник, и, как правило, это была свадьба. И я так обожала эти моменты, потому что я знала, что соберутся самые любимые тетушки, вот эта женская компания, и мы все весело и дружно будем все это готовить. Я, конечно, была совсем мелкой, подай, принеси, но все равно чувствовала причастность вот в этом большом празднике. Так, я думаю, что да. Смотри, Аленочка, даже абсолютно правильная татарская доска. Токта. Мечта любой хозяюшки. Итак, мы сейчас с тобой начнем раскатывать. Я всегда говорю, что тесто для чак-чака должен раскатывать мужчина, потому что на самом деле сил нужно много для теста для чак-чака. И на суп-лапшу тоже.
Смотри, мы с тобой раскатываем не очень тонко, не как вот на наш привычный казанский чак-чак, то есть там где-то 3-4 миллиметра, а прямо вот так толстенько, потому что вот потом мы будем это все нарезать на длинные узкие полоски и уже обкатывать их в виде таких вот жгутиков. В принципе, даже вот достаточно. Примерно. Так, да, сейчас в сторону немножечко накатаю. Думаю, никого не должно пугать, что у нас получилось относительно малое количество теста, потому что при приготовлении он еще увеличится в размере обязательно. Поэтому я люблю все из теста. О, моя любимая фраза про скалочку. Скалка – главное орудие татарки. Ей можно и пирожки приготовить, и мужа воспитать, и детей встретить. Всем советую. А моя любимая фраза: если в руках у татарской женщины есть скалка, это совсем не значит, что сейчас будут пирожки. Я предлагаю поставить масло. Греется масло. Да. Супер, да, идея. Нам для обжарки вот этого количества теста нужно примерно 300 миллилитров масла. Да, но я думаю, что здесь сколько? Наверное, так и получается. 250-300. Мы поставим масло греться заранее, потому что оно должно быть очень горячим, это важно. Поэтому пока будете резать, масло у вас тоже нагреется. Я включаю плиту, берем нож и начинаем это все нарезать на такие достаточно узенькие полосочки. А, мы их потом... И сделаем из них, да, жгутики. Жгутики сделаем. Казанский чак-чак отличается тем, что там тесто потоньше будет раза в 2. Потоньше и режется на ширину 2 тонких женских пальчиков. Здесь мы делаем это вот так. И вот теперь мы каждый из этих кусочков будем превращать, вот Алина уже, в принципе, начала, вот в такие колбасочки. А, не слишком тонкие? Да, не слишком тонкие. Ну, где-то примерно вот, вот так. Масло у нас, я думаю, что уже раскалилось. Мы сейчас попробуем бросить. Да, на пробу. Если он упадет и будет лежать там без признаков жизни, значит масло еще не горячее. Если он взлетит наверх, начнет шкварчать, значит уже, в принципе, можно приступать к обжарке. Итак, мы берем нож, да, и вот эти все начинаем вот на такие как бы штучки вот так вот нарезать. Удивительно интересные факты татарского языка. Тыш с татарского языка переводится как косточка от фрукта или ягоды, как орех, как сон и как слово «спускайся». Учите татарский, это всегда очень весело. Ну, такие маленькие подушечки получаются, они у нас в масле еще разбухнут. Положим на дно бумажные салфетки или полотенца, у кого там что есть. Это нужно для того, чтобы бумага впитала излишки жира. Они обязательно будут, как после любого фритюра. В чак-чаке нам это все совершенно не нужно. То есть мы сейчас сделаем пробный Маслом запахло уже, да. запуск. И посмотрим, что у нас там вообще будет происходить. Вот эти два оборванца, предлагаю их попробовать. Движение всегда от себя по технике безопасности. То есть мы загружаем вот так вот. Да. Масло готово. Да. Можно даже немножко добавить, мне кажется. Процесс обжарки займет, наверное, секунд 25. Это происходит достаточно быстро. Ну, вот видите, уже тесто золотится. В принципе, оно уже практически готово. Потому что даже если оно чуть-чуть золотистое, не бойтесь доставать, потому что пока оно будет лежать, оно у вас еще в процессе дойдет. Yoq-yog'ingga qora, hayning qarab, tuzarga yo'q ishora, vaqt yolg'iz qora. Necha yillar yolg'iz otatonglar to'xtatmani, zinhar suyib keta borganini, bir qora ko'zlaringda ham to'yarsin ko'ngil turinda. Это прям татарский попкорн. Я хочу попробовать. Тесто для чак-чака. Самое то, вот тот самый вкус. Ну что ж, теперь самая страшная часть – сироп. Для одной порции чак-чака сколько нам понадобится меда и сахара? Той же ложкой, которой мы с вами набирали муку, мы набираем 2 ложки меда и 2 ложки сахара. То есть пропорция будет 1 к 1. Никакой воды, заметьте, мы с вами не добавляем. И сахар, чем мельче, тем лучше. Чем мельче помол, тем быстрее все произойдет.
А есть какая-то особенность в использовании меда? То есть принципиально какой использовать? Мед нужен луговой, разнотравье, цветочный. Фактически самый дешевый мед, самый доступный, но будет самый правильный. Заметьте, что добавляем мы мед столовую ложку прям с горкой, не жалеем. Мед в чак-чаке — это, наверное, самое главное. Он дает и вкус, он дает цвет и весь этот волшебный аромат. Мы выбираем самый минимальный нагрев, какой возможен на нашей плите. Так, самую маленькую конфорку. Далеко не уходите, потому что, в принципе, процесс тоже начнется достаточно быстро. Масса превратится в густой сироп. Почему важно далеко не уходить? Потому что вы не должны пропустить момент начала кипения этого сиропа. Это очень важная роковая ошибка, которую совершают почти все хозяйки. Ну, как правило, по неопытности, по незнанию. То есть с началом кипения в вашем сиропе запустится процесс кристаллизации. И он начнет стремительно превращаться в карамель, которая нам совершенно не нужна. Поэтому смотрим внимательно в нашу кастрюльку и дожидаемся первых пузырьков. Как только они появятся, наш сироп готов. Мы его снимаем и тут же, убрав бумажку из-под наших чак-чакинок, Все, больше не буду есть. нужно просто вдохнуть этот запах. Согласись? О, пахнет медом. Да. Луг, вот эти цветущие травы. Запах моего дома, честно скажу. И, в принципе, мы уже близки вот к этому ответственному моменту, когда мы должны наблюдать за пузырьками, которые сейчас будут появляться. Не пропустить этот момент. Залить этот кипящий сироп в наши чудесные орешки, чак-чакинки, и быстро это все перемешать. Булган мына хәзер нишләтәсе барысы күптән әзер, ә син бикләнгәнсең. Вот начинает появляться такая очень характерная белая пеночка. Это признак того, что сироп уже скоро будет готов и скоро начнется кипение. Тәрәзәләрне аш инде соң булганчы дөнья. И быстро-быстро перемешиваю. Ой, пахнет супер. У меня сейчас была первая мысль туда зайти руками. Но я не буду совершать ошибок гостей на мастер-класс. Так, все. Да, мы выкладываем горочкой. В принципе, мы можем сформировать его. Это делается обычно ручками, смоченными в воде. Полный простор для творчества. Ну, Как сердечко. по классике, наверное, пойдет. Классическая форма у чак-чак — это полусфера, но полный простор для творчества. Вы можете делать абсолютно все, только от меня совет, как от человека опытного. Не надо вот этих всех сложных конструкций в виде пальмы или эйфелевой башни. Поверьте, у вас все равно это не получится. Это уже миллион раз все опробовано на наших мастер-классах. Поэтому что-то попроще. Сердце чудесной формы. Или вот как Алина у нас решила пойти по классическому пути. Ручки смачиваем в воде. Пару раз смочить можно. Не делать это чаще, потому что воды будет очень много. Ну, в принципе, вот как-то так. Ну что ж, Лидочка, я считаю, у нас получился потрясающий чак-чак. Очень красивый. И, насколько я знаю, он должен немножечко постоять. В идеале, конечно, вот этот этап самый сложный, когда хозяйка берет большую дубину и начинает отгонять всех желающих. Охранять То есть чак-чак. час-полтора должно пройти, он пропитается, станет такой более-менее мягкий, сочный. Ну, я думаю, что... Нам как раз, потому что сейчас мы будем готовить другое национальное блюдо. Какое Губадье. Так, Лилечка, продолжим с другим национальным блюдом под названием губадье. Меня, в принципе, процесс приготовления уже немножко пугает, но давайте вы расскажите, что нам понадобится. Не пугайся, на самом деле все не так страшно. Губадье – это многослойный пирог сладкий татарский. Соответственно, нам понадобится сделать тесто, мука нам понадобится, молоко, дрожжи, сахар, соль и немножко растительного масла. А вот начинку мы будем делать из корта. Это наш татарский творог сладкий, немножко такой обжаренный.
из изюма, обязательно без косточки, из риса, из вареного яйца. И все это зальем большим количеством сливочного масла. О, это моя любимая часть нашей национальной кухни, что все очень сытное и жирненькое. Много не съешь, как говорится. Ну, поехали. Давайте говорите, как вам помочь. Итак, мы начинаем с того, что подогреем молоко. Мы возьмем вот такую кастрюльку, нальем туда наш стакан с молоком, вот так вот, и поставим это все на плиту. Да. Молоко должно быть тепленькое. Оно должно быть тепленькое, поэтому на это уйдет буквально несколько секунд. Сначала немножко сахара и чуть-чуть соли. 1,5 столовой ложки, а соли вообще на кончике. Это чтобы нашим дрожжам было что кушать. Дрожжи кому как нравится. Кто любит с сухими работать, значит сухие дрожжи. Кто любит живые, тоже, в общем-то, не вопрос. Дрожжи у нас такой стабильный пакетик, 7 грамм. Это мы сейчас все превращаем в такую массу. Такая маленькая наша опара. То есть начинается процесс брожения у дрожжей. Они начинают бродить. В этот момент мы начинаем добавлять муку. Начнем с 1 стакана. Полстакана. Добьемся однородного состояния и добавим немножко масла. И, в принципе, наше тесто уже будет готово. И потом мы его оставляем, чтобы оно, тепленькое. Чтобы оно поднялось. Ну, я думаю, где-то полчаса на это уйдет. Мы как раз пока займемся с тобой остальными ингредиентами. То есть нужно будет яйца сварить, рис сварить. Лилечка, вот у вас современный дом. Как вам удалось все равно сохранить эту душевность дома, что здесь очень тепло, уютно? Как это у вас получилось? Здесь дело во многом материале, из которого наш дом сделан. Вы, наверное, уже успели заметить, что он у нас деревянный. И мы никогда не рассматривали какие-то другие варианты. Дом должен быть деревянным, как сруб. И вот в итоге, мне кажется, эта атмосфера, она в какой-то степени из-за вот этого дерева, которое всегда остается живым. Наш дом дышит. Это прям очень хорошо чувствуется, особенно в морозы. Да. Или ночью, когда тихо, что-то там такое вздыхает и потрескивает. То есть у нашего дома есть своя атмосфера. Во всех татарских домах обязательно виден сруб изнутри. То есть никакого покрытия, типа там обоев, гипсокартоном не закрывают. Почему вы оставили, чтобы было видно сам сруб? Потому что дерево очень красивое, оно живое. И где возможно, мы, конечно, постарались его оставить. Ну, внутренние перегородки пришлось сделать из другого материала, потому что вообще делать сруб полностью деревянным, это очень по площади, это и дорого, и по площади очень сильно съедает, потому что бревна у нас такие не маленькие. Вот. Но где возможно, мы решили оставить бревно. Аленочка, как по ощущениям? Мягонькое. Теперь мы добавим немножко масла, чуть-чуть. Столовых ложек 5, наверное. Это придаст эластичность нашему тесту. И прилипать не будет еще Да. к стенкам. Какие божественные звуки. Наше тесто, по-моему, тоже живое. Кстати, не бойтесь работать с дрожжевым тестом. У очень многих есть такой страх, что там что-то не получится, не поднимется. Вообще вот эти страхи, мне кажется, они совершенно беспочвенные. Тесто дрожжевое, оно очень благодарное, и с ним так всегда приятно работать. Вот это Одно из таких ощущение- самых удобных тест Да, тесто. Можно так сказать. для работы, да. Не, ну что, удобно, получается, замешал, забыл на него про 40 минут, и у тебя уже в 2 раза больше теста, чем было. И в последнее время я перестала добавлять яйца в тесто, потому что мне кажется, что это может быть чуть вкуснее получается, оно прям такое сдобное, но в губаде вот это не совсем принципиально, потому что там начинка сама по себе просто убойная, поэтому тесто, оно без яйца получается, мне кажется, ну, чуть помягче. Яйцо, оно дает все-таки какую-то вот жесткость, Да, оно да. очень быстро черствеет, поэтому, ну, опять-таки, вот я делаю теперь дрожжевое тесто обычно без яйца, тем более, если очень какая-то сдобная начинка.
Хи-хи-хи. Такой милаш. А, кстати, я где-то недавно услышала, ну, может быть, это я только недавно услышала, а вы это знали, что на самом деле раньше по отношению к тесту использовали глагол «творить». То есть не ставить тесто, не замешивать тесто, а творить тесто. Мне кажется, это очень, Очень уважительно к Очень тесту, здорово. да, очень классно. прям вот ты такая вот творительница теста. Я пошла творить. Вообще очень логично, учитывая, что в нашей национальной кухне, в татарской кухне, тесто занимает, наверное, самую главную часть, после мяса Да. точно. Тесто всему голова. После мяса, как ты правильно сказала. Кочевники все-таки есть кочевники. Ну вот, мне кажется, вообще очень здорово получилось. Оно прям такое уже не блестящее, не глянцевое, прям такое вот, как надо. А мы теперь накроем его салфеткой и оставим где-то на полчаса. То есть оно у нас как раз подойдет, мы займемся начинкой и уже потом начнем собирать губадью. Удобно настаивать дрожжевое тесто летом, потому что куда его не поставь, везде тепло. Да, нужно настаивать его в теплом месте. Если есть солнышко, вообще хорошо бы даже на солнышке. Тесто мы сейчас накроем полотенчиком, таким вот красивым, ярким. И сюда вот его поставим где-то на полчаса. Готовим начинку, да? Мгм. Так, нам нужно сейчас отварить рис и яйца. Вроде все. И помыть изюм. А сколько нам нужно будет яиц для начинки? 3 хватит. Рис нам, наверное, нужно промыть, да? Да, рис нужно промыть. В принципе, можно даже вот этой кастрюльки. Я уже приготовила. Сколько нужно будет нам риса? Ну, половину где-то вот от этого. Даже 2/3. Так? Ну, почти стакан, наверное. Угу. Да. Побольше или поменьше? Нет, хватит. Мгм. Ладно, как по мне, Лилечка, самая страшная часть приготовления губадии – это варить рис. А почему? Это же очень просто. На самом деле ты заливаешь его водой. Сейчас я покажу, сколько. Я стараюсь, чтобы над рисом оставался примерно 1 палец воды. Чуть-чуть соли добавим, чуть-чуть, можно сахара немножко, ну, кому как нравится. Но я соли обычно добавляю. Ставлю на плиту. Так, включаю нашу индукцию. Сначала максимально, очень быстро вода начнет кипеть. Вот с момента, как она закипит, я убавляю прям на минимум, закрываю крышкой, и, в принципе, пройдет, наверное, минута, можно выключить, и он просто дойдет под действием пара. Поэтому для меня это стресс. По-моему, все элементарно. Так, ну, видите, уже все начинает закипать. Так, у нас яйца закипели. Так, яйца все умешаем. Так, яйца где-то ставим на 6, наверное, вот так вот. Нет, даже на 7. Так, рис тоже сейчас уменьшим. 3 накроем крышкой, где он у нас. Мы сейчас помоем изюм. Изюм обязательно без косточки, еще раз напоминаю, потому что, ну, будет неприятно, Хрустит, всё равно странно. да, если ваши гости будут сидеть и хрустеть его косточками. Да, у меня бывали такие случаи. Промываем просто в проточной воде. Рис мы можем уже выключать, потому что он еще дойдет под крышкой, он впитает вот эту всю влагу и будет как раз такой, какой нам надо. То есть не переваренный. Поэтому Мне кажется, рис я... да, не страшно, если у нас рис будет немножечко аль денте, потому что он же еще Он будет будет еще запекаться. доходить, да, конечно. Супер. Поэтому... Ну и теперь, наверное, самый главный ингредиент нашего блюда – это корт. Мгм. Лилечка, вы когда-нибудь в жизни вообще сами с нуля готовили корт? Нет, А, видели? нет, Не доводилось. нет. Мне тоже. Любите корт? Я люблю корт. Не могу сказать, что нежной любовью, но в принципе люблю. Я Ну, знаю. по крайней мере, вот наш корт мне нравится чуть больше, чем корт, допустим, среднеазиатский, который казахский, очень, да. очень сильно соленый. Да. Он, конечно, мне кажется, на любителя. Еще будет. Ну, то есть это такой, скажем, обжаренный немножко, подтушенный творог. Сладкий, да, сладкий именно. То есть не кислый, не соленый, а именно сладкий. И он встречается у нас, в принципе, достаточно часто. Пирожки, я знаю, с кортом делают. Ну, конечно, это важная составляющая часть губадии. Ну, губадию без корта представить невозможно. Как... Да. Ой, такой вкусный. Он на вкус немножечко как вареная сгущенка. Вот, Да. я, кстати, хотела сказать, что и по цвету похоже, да, и, в правда, общем-то, очень вкусно. по запаху. В выпечке корт становится немножечко более сухим. То есть он в выпечке не всем может понравиться. А если вот чисто есть корт, то это очень такой приятный, нежный вкус. С катыком да, или ой, да. с кефиром, со Это сметаной вообще. вообще вкусно. И полезно. У меня бабушка подавала корт, кстати, просто на стол.
в прикуску с чем-то кушать. Там, условно, с табик-мяк такие большие дрожжевые блины или маленькие куймак, тоже можно было хорт просто так кушать. И вот если еще и со сметаной его смешать или с катаком, все, хочу домой. Кстати, Лилечка, мы с вами взяли покупной хорт, а Тата нам, конечно, за это, но я знаю, что если готовить хорт с самого начала, то есть это замешивать творог, сахаром, томить, это 4-5 часов может занять. То есть, Ну, в общем-то, согласна. Мы да. А я знаю, что губади — это довольно такое традиционное блюдо, которое кушалось очень давно, и, наверное, бабушки раньше очень сильно старались для того, чтобы его приготовить. Кстати, когда вы впервые попробовали губадию, а когда впервые ее приготовили? попробовала, даже, наверное, не скажу, потому что это явно случилось в моем детстве, потому что я воспитывалась очень много времени у Аби с Бабаем, это мои родители со стороны папы, и Абик у меня, конечно, очень много готовила вот этой всей национальной кухни, явно я попробовала там. А часто она готовила? Достаточно часто, причем она готовила именно в печи, то есть у нас был такой традиционный татарский дом, даже две печи были, одна на кухне, одна вот для отопления комнат. Она готовила много и сама приготовила, даже не вспомню когда, наверное, в подростковом возрасте, наверное, да. Ну, в основном, вот насколько у меня воспоминания из детства, это, конечно, не повседневное блюдо, то есть она его не готовила прям вот просто так взять и приготовить губадью, но поскольку у нас был как бы дом такой вот, полный стол гостей, как это говорится, открытый, у нас очень часто собирались какие-то праздники, гости, родня приезжала, и вот губадья готовилась. А так, в принципе, у меня это ассоциация вот с нашим понятием аш. То есть татарский вот этот аш, который собирается, допустим, на поминке там или на любое какое-то такое важное событие, да. там родился ребенок или да, новый дом, в принципе, захотел, собрал аш. Да. И Аби с Бабаем у меня были оба читающие, очень верующие люди, и они постоянно приглашались. Я, естественно, как хвост везде ходила за ними, поэтому у меня вот все детство это вот один сплошной праздник. То есть застолья бесконечные, все это я очень любила. А прошло-то всего 15 минут, я хочу сказать. То есть это... Оно уже вдвое увеличилось, да. Такой. Потом мы его еще немножко обомнем, минуток через 5, и потом уже, в принципе, начнем творить нашу губадью. Вытворять. Это я люблю такое. Я тут недавно читала про губадию. Наконец-то что-то про нее нашла. Раньше делали как можно больше слоев губадии. То есть это раньше же было свадебное блюдо в основном. И старались сделать как можно больше слоев. То есть это как слоев удачи у будущей семьи. Вот такое интересное получается событие. А вы пробовали когда-нибудь губадию с другими ингредиентами? Бывает ли она такая? С мясом? Да? Был у меня такой опыт. Не скажу, что мне очень понравилось. Вообще это на любителя, достаточно специфически, потому что получается мясо, сладкий кырт, ну, как вариант в идеале попробовать. такое китайское блюдо, где мясо с чем-то сладким кушается. Да, ну, я знаю, что многим нравится. В принципе, поклонники у такого вида губади тоже есть. Так, рис у нас практически уже готов. В нем даже не осталось влаги, то есть он сейчас ее доберет. Яйца у нас, в принципе, тоже готовы. Мы сейчас их отправим под Холодную воду? холодную воду. Я тогда предлагаю, что я буду собирать все для начинки, а вы с тестом. Изюма мы взяли примерно грамм 200. Очень приятное тесто получилось, прям такое мягенькое, эластичное. Моя любимая часть. Это единственное, что мама доверяла мне в приготовлении еды в целом. Оленечка, я включу духовку, потому что нужно время, чтобы она успела нагреться. Ставлю на 180 градусов. Ну, поскольку у меня духовка электрическая, я поставлю на верхний и нижний тен. Итак, яйца мы сейчас нарежем мелко-мелко. Сейчас я пройдусь несколько раз, чтобы точно было мелко-мелко. Личка, как вообще часто вы готовите национальную еду для близких? Для детей, для мужа, для себя? Не скажу, что очень часто. Самое такое, наверное, у нас блюдо, которое вот прямо наше семейное, и все его любят, это зурбалиш. Ну, Алина знает, да, потому что я даже привозила его в музей на свой день рождения. Это, скажем так, очень большой треугольник, ишпишмак, только он не круглый, не треугольный, а круглый. В чем его прелесть? Его, ты, конечно, заморочишься его делать, но зато ты его сделаешь, его хватит на 2 дня. Да. А напечь треугольников на нашу семью – это убиться вообще на полдня однозначно, потому что их надо много, 2 мужчины в доме.
Вот поэтому балиш у нас вот наше все. Лилечка, вы же еще у нас балиш украшать любите. Да. Ну. В прошлый раз я прямо заморочилась и сделала надпись «Музей Чече». Чече, да-да-да. Вот. Сейчас посмотрим, если у нас тесто останется, и мы будем с Алиной в настроении, то мы нашу губадью тоже попробуем украсить. Хотя, с другой стороны, для нее это не совсем принципиально, потому что у нас будет еще сверху такая посыпка, ну, такая как крошка из муки и масла. сливочного, Да. Так что там даже особой красоты, наверное, не получится. Ну, глядим сейчас. Ну, в принципе, губадью всегда подают в разрезанном виде. То есть уже разрезав, ее подают всем гостям. А балиш, насколько я знаю, его прям запариваются гостям, Да. выносят. За пимпочку там будут идти бои, да, потому да. что в любом балеше есть обязательно пимпочка, которую нужно Как открывать, крышка, да, наливать да. туда бульон, закрывать. То есть и вот это сразу бой начинается, кому она достанется, эта пимпочка. Я помню, в прошлый раз я урвала пимпочку. Естественно, кто бы сомневался. Самое прожорливое, это да, это по факту. При этом пимпочка даже не самая вкусная часть. Это как ручка у калача, за которой все держатся. А пимпочка у балиш тоже такая часть, которая... Фактически это хвостик у хинкали, который вообще так по канонам Грузии вообще есть неприлично. То есть... И есть татары, которые борются за ту часть, которую не надо есть. Ну, это тесто. Ну, просто это уже вопрос принципа. Урвала так урвала. И для меня все-таки признак мастерства – это тоненькая губадья. Вот что бы ни говорили, что чем там она толще, тем там слоев больше, у меня все-таки вот я оцениваю толщину. То есть если она тоненькая, это прям вот очень круто. Ну, потому что там Насыпается всего сильно. мало, риса мало, карта мало, все вот так вот как надо. Ты одну ложечку как бы так вот сделал, И всё положил попробовал. и все попробовал. А вот такой толщины ее как вообще есть? Ее в рот, извините, не засунешь. Ложкой вот так вот отрежешь, это надо столовую ложку. Я заметила, что у татар, в принципе, есть такой пунктик на мастерство в приготовлении. То есть, если пельмени готовить для жениха, они же должны быть чем меньше, тем лучше. Да, там с монетку прям. Да, то есть так проверяется, в принципе, мастерство невесты, которая придет в новый дом. Лапша, чем тоньше, тем лучше. Не дай бог, ты нарежешь лапшу толще 1 миллиметра. Да-да-да. Ты вообще ни к чему не способна, негодная невеста бракованная, вообще иди отсюда. Возврат, пожалуйста, оформите. Тоба. Сейчас с ней, наверное, будем собирать губадию, да? Да, мы сначала смажем ее маслом. Можно сливочным, можно маргарином, в принципе. Нет, просто мне вот это, да, прям вот хорошенечко и По всем стеночки, бокам да, обязательно, тоже. да. Лилечка, вы как моя мама, тоже заставляете делать все это. Ой, хорошая тоба у вас. Долгих лет ей жизни, и чтобы она стала черная как можно быстрее. Да. Соскребем наше сливочное масло. Нам понадобится много. Ну, Все, упаковка. да, вся упаковка. Ну, если растает, останется, ничего страшного. Мы наше сливочное масло поставим сейчас на плиту. Ну, вернее, чуть попозже, просто пока, чтобы не мешалось, да. Помню, у меня бабушка не топит масло, но мне кажется, в этом особо различия нет, потому что оно все равно там растопится и так далее. Но если растопленное масло, то равномернее будет. Она прям такими шматками кладет на начинку и потом закрывает верхушкой. Сковорода у нас готова. Рис готов. Яичко Алиночка покрошила. Карт у нас готов. И изюм у нас тоже готов. В принципе, мы готовы. Собирать. Теперь мы с вами посмотрим, что же у нас происходит с нашим тестом. Он опять увеличилась. Класс. Та-дам! Хорошая. Смотрите, мы сейчас с вами разделим это тесто на 2 части, потому что нам нужна основа для губадьи и нам нужна будет крышечка. Поэтому мы вот для крышечки оставили вот такой. Это мы сейчас будем раскатывать. И, значит, вы должны примерно прикинуть, какое у вас основание у вашего тоба, и раскатать, ну, где-то вот на сантиметров по 5, по 6, по краям чуть побольше, потому что она будет так вот лежать. Потом мы краешки так вот сделаем. То есть...
масло топим. Ну, сейчас оно уже почти в процессе. Сейчас я... Для нашей жирной начиночки. Да. Первым идет рис. И правда приготовился. Следующим слоем мы кладем яйца. Следующий слой мы карт сделаем. К сожалению, об этом нигде не написано, но кто и когда вообще придумал губудью? Я знаю, что на этот вопрос даже историки ответить не могут. Возможно, вы можете предположить. Мы так и не нашли никакой ничего. информации, что это вообще. То есть я знаю, что корт мы использовали как, чтобы сохранить творог же его готовят, чтобы он дольше хранился, такой как консервант. Поэтому неудивительно, что он у нас в принципе есть. И, возможно, вместо яиц там раньше было что-то другое, или вообще этого не было. Но мне кажется, рис у нас был, потому что все-таки он из Китая и все остальное. Ну и сухофрукты, куда без этого. У нас очень много в каких блюдах есть сухофрукты. Ну и завершающий это наш изюм быка. В принципе, губудия в неком роде похожа на бялиш. Тоже большая сковородка, тесто. Масло здесь как будто бы выполняет функцию бульона. Я предлагаю ставить это масло на крошку, которая должна традиционно быть сверху у губадьи. Давайте, может, пока я буду делать крошку, а вы вверх раскатывать. Хорошо. Мгм. Сейчас мы поднимаем вот этот наш первый слой теста, нашу основу. Так вот сделаем это. Я раскатаю крышечку и потом начну все это защипывать. Так, сейчас мы готовим посыпочку на губудью. Без нее губудии быть не может. Начнем мы с 4 чайных ложек муки. И дальше посмотрим. Если будет жидковато, то добавим еще. Я сейчас делаю как раз вот второй слой, то есть такую крышечку. Буду закрывать губадью, прищипывать. Потом мы наколем вилочкой, сделаем дырочки и поставим уже в духовку. Все-таки, Лилечка, хочу, чтобы нам было сладко. И добавим немножко сахара в посыпку. Сейчас я защипываю нашу крышечку, закрываю губадью. И сейчас посыпочку в самый центр только, да? Все, отправляю в духовку. Так, засекаем время без 20. Как я уже сказала, на 180 градусов. Аленочка, наша губадья готова. Прошло 30 минут. О, какой аромат, Лилечка. Здоровья вашим рукам. Очень жаль, что камера не передает этот потрясающий сливочный вкус. А сейчас я предлагаю перейти к моей любимой части – чаепитие. Поддерживаю. Пойдем? За настоящим татарским столом, где есть губудия, чак-чак, много разных сладостей и обязательно чай с молоком. Ну, Лилечка, я думаю, нам пора попробовать нашу губудию и чак-чак. Прошу. Какая она хрустящая. О. Какой татарский стол без чая. Сегодня у нас традиционный травяной чай. Чай очень ароматный. А что в составе? Все традиционное татарское. Душица, чебрец, мелисса, мята. Я чувствую запах душицы. Пахнет как дом. А, Лилечка, вы предпочитаете чай с молоком или без? Я предпочитаю молоко с чаем. Молоко с чаем. Это наше любимое. Традиционный, правда, очень вкусный с молоком. Прям такой медовый вкус.
вкусно. Тесто прям супер мягкое. И она не супер сладкая. Это мне очень нравится. Очень вкусно. И всех ингредиентов, ну, в меру. То есть что-то не превалирует. Все прям дружно сработает. Лилечка, я очень хочу все сразу съесть, но также я хочу попробовать чак-чак. Снимаем дегустацию. Он у нас уже настоялся, красивый. Кто первый? Ты как гость. Он вкусный. Не совсем хрустящий. Но сироп вообще прям 10 из 10. Как в детстве. Угу. То есть, нет, хрустящие есть. Вот те, которые внизу настоялись и пропитались сиропом, уже такие. Я все это забираю с собой, пожалуй. Сидим дома, все очень вкусно, уютно, тепло. Правда, почувствовала себя как у своей родной семьи. Кстати, если говорить про семью, я знаю, что вы занимаетесь очень важным делом, храните свое родословное, и у вас есть целое семейное древо Щажаря. Посмотрим на него? Конечно. Такая еще бумага приятная на этом, на машинке напечатана. Так получилось, что после смерти моих родителей на меня лег груз ответственности вот за память о моих предках, тем более оказалось, что по маминой линии мои предки достаточно уважаемые и известные люди. На похоронах моей мамы одна из родственниц передала мне на такое хранение уже как раз вот это семейное древо, которое было составлено Сыньей Шараф. То есть получается, что по маминой линии ее мама является дочкой Шагабуддина Шарафа. Это один из братьев Шараф, который у нас в нашей республике известны как издатели, и как ученые, и как журналисты. То есть их несколько братьев. Каждый добился определенного успеха в своей области. Мой прадед Шагабуддин Шараф, он всю свою жизнь прожил в деревне Аксу, где я родился, был муллой, был очень верующим человеком, занимался просветительской деятельностью. И вот как раз на этом древе, здесь уже есть такая подробная таблица, наша ветвь как раз вот это. То есть это вот мой прадед, это здесь получается Ляйля, это моя как раз Девяника, моя бабушка. Здесь есть моя мама, вот Наиля, и здесь даже есть я, вот, Лилия, да, это вот меня даже сюда успели вписать. Но вот своих детей я еще пока не вписала, думаю, что этим тоже надо заняться. И получилось, что опять-таки по линии мамы, но теперь уже родным дядей ее папы был наш татарский композитор, которого очень часто называют первый татарский композитор, это Султан Габаши. То есть он был автором первых татарских опер «Сания» и «Эшче», это рабочие, это в 30-х годах было. И получается, что он также автор вот этого самого нашего известного романса, как «Кукушка». Кукушка. Да, это как раз вот его произведение, с учетом того, что он, не имея серьезного музыкального образования, фактически у него были только частные уроки на фортепиано, он, тем не менее, смог добиться вот таких успехов. И был очень такой сильный взлет. И в то же время как бы его судьба оказалась трагичной. То есть он и под репрессии попал, ну, впрочем, как и братья Шараф мои тоже. И, кстати, вот про братьев Шараф, что я хотела сказать, они были соратниками Габдуллы Тукая. Ну, по времени, да, подходит. Да, и вот один из братьев, как раз Гильмудин Шараф, он был даже издателем первым, который его произведение, собственно, начал печатать. То есть, когда Тукай приехал в Казань, его познакомили с Гильмудином, и он сказал, что, в принципе, я согласен напечатать. И, по-моему, даже он практически полностью проспонсировал вот это издание. Да, получается, если не ваша семья, то, возможно, татарский мир бы не знал такого великого поэта, как Габдулла Тукай. Очень может быть. И интересный факт, это я узнала только в процессе изучения вот этой серой дословной, что, оказывается, и как бы мои вот эти прадеды, братья Шарафа, были участниками восточного клуба «Шарык». И в это же время там находился и Султан Габаши. Да. Потому что его первое вот это произведение было показано как раз в этом восточном клубе. Класс. Поэтому вот они даже как-то там уже встретились. Угу. То есть все-таки все эти случайности не случайные. И то, что я, наверное, тоже в какой-то степени занимаюсь сохранением своей культуры, своих традиций, это тоже вот
на генетическом уровне, видимо, Да, как-то да, вот да, это да. все меня в итоге привело в наш музей, чему я очень рада. Это, слушайте, очень удивительная история именно про братьев Шараф. Я, честно скажу, никогда не слышала про Султана Габаши, но я рада, что я про него сейчас знаю. Классно, что помогли Тукаю печататься в свое время. То есть я знаю, что он был на то время джадидистом, то есть новое веяние, что-то вроде Маяковского для русской литературы. И, скорее всего, его бы особо, без большого желания печатали бы, если бы даже печатали. А тут напечатали, и, знаете, у нас есть целый пласт истории, скорее всего, благодаря вашей семье. Я очень на это надеюсь. О, Лилечка, вы не знаете, как называлась типография, в которой печатали книги Тукая? Вашего дедушки? По-моему, это была типография Магараф. И несмотря на то, что потомки по маминой линии очень известные и уважаемые люди, конечно, мне бы очень хотелось сказать о том, что большую часть моего детства и моего формирования как личности, конечно, случилось в маленьком городке Сосновка, где жили родители моего папы. Это мои Абиз Бабаем, Миниса и Кашфиддин Диаровы. И вот, Диарова ваша девичья фамилия? это моя девичья фамилия. Вот. И, конечно, я очень благодарна и многим обязана этим чудесным, очень простым, но тем не менее очень сердечным людям. Мне кажется, они были бы безумно рады, узнав, что вы храните историю семьи, вы ее приумножаете, то есть дальше передаете следующему поколению. Это безумно важно, знать историю семьи и рассказывать ее потомкам. Лиля, я вам очень сильно благодарна, что вы приняли нас сегодня в гости, показали, как готовить лучший в берегу бадию, интересный рецепт чак-чака. Как по мне, форма точно интересная, мне непривычная. Ну, а мы продолжим дальше путешествие по Татарстану и исследование татарской кухни.